Итак, всем привет, ребята! Новый влог. Я буду снимать влоги все-таки почаще. Трансляции я проводить не буду. Я буду стараться очень не проводить трансляции, потому что это не так интересно, как влоги. Влоги выходят пореже, трансляции выходили каждый день, трансляции потеряли свою ценность. Там стали плодиться сплошные ублюдки, сплошные уроды моральные. Не люди просто, которые выводили меня из себя своими безумными, абсолютно дебильнейшими комментариями. Трансляции перестали приносить мне какое-либо удовольствие, поэтому я буду делать теперь влоги. Вот, и сейчас я вам расскажу, какие видео я планирую снять. Ближайшее видео, которое выйдет или уже вышло, скорее всего уже вышло, это видео про натроп для мотивации, которое одно из сложнейших по съемке видео. Вот, и очень даже мне понадобилась помощь моего друга, чтобы он, вот это вот убрать нельзя, конечно, чтобы он помог мне снимать. Вот, потому что в одиночку не справиться практически, ну как практически, вообще не справиться, особенно съемка в движении. Вот, и потом, значит, зеленый пуэр все никак не выйдет видео, потому что его 8 часов рендерить, а на ночь не поставишь, ночью спать будет мешать, компьютер будет гудеть во всю мощь. Вот, поэтому его если и рендерить, то днем, то есть весь день за комп не сядешь. Поэтому я все выбираю день, когда же я поставлю его рендерить. Вот, потом, значит, видео будет одно из ближайших про управление реальностью, про трансерфинг реальности. Я все время боялся снимать об этом. Я с 2014 года или с 2015, наверное, с 2015, да, с 2015 занимаюсь трансерфингом реальности. Вот, и иногда я забрасываю это абсолютно. Вот так активно заниматься трансерфингом, как сейчас, я давно не занимался. Вот, и это нужна энергия на это, духовная, моральная, любая энергия на это нужна, но определенная, она называется там свободная энергия. То есть есть физическая, эмоциональная, духовная, это свободная энергия, энергия, которую ты можешь направить на реализацию своих мечт, желаний. Но мечт и желаний как раз таки нет. Мечты и желания не сбываются. Вот. Как бы это назвать-то? Намерение сбывается. Даже Карлос Кастанеда про намерение что-то говорил. Вот. И будет видео, значит, про управление реальностью, метод, как визуализировать цель, чтобы она сбылась, чтобы она не сбылась даже. Мечты не сбываются, как говорится в трансерфинге, они выбираются как заказ в магазине, и ты их получаешь, возьмите, распишитесь, как говорится. Вот. И будет, значит, об этом видео. Потом будет видео про здоровый мозг, про антиоксиданты. Это обязательно мы снимем. И, ну, пока это все идеи. Вот, все идеи буду снимать как можно чаще. То есть не будет такого, что видео в неделю. Будет видео выходить тогда, когда оно будет готово. То есть оно будет готово, ну, каждые 3 дня, желательно, я бы хотел выпускать видео. То есть в идеале каждые 3 дня, но сегодня вот погода, там снег идет, я не знаю, можно ли будет снимать. И как-то темновато на улице, вот. Поэтому, ну, в принципе, можно, да, поснимать. Надо будет, правда, камеру зарядить, стабилизатор зарядить. Вот, продумать, что говорить. Вот. Ну, стабилизатор даже не понадобится там, чтобы снять видео про управление реальностью. Вот. Там только штатив, камера, 2 объектива. На один объектив чуть, на другой чуть поснимать. Вот. И даже я в одиночку, наверное, справлюсь. С другом просто, когда снимаешь, я не могу сконцентрироваться, у меня сбивчивая речь. Вот, поэтому лучше в одиночестве снимать. И вот, и это мои любимые 2 слова. Да.
Сейчас вот я ем на Атропы. Вчера ел сет обучения от The Mantra Shop. Я всегда буду говорить The Mantra Shop, да, потому что я купил там на Атропы, и они рабочие, они хорошие, вот, и они действительно приносят мне свои эффекты, вот, и поэтому я их рекламирую, естественно. Вот. Если другой, как в другом каком-то магазине я куплю, и они будут работать, то я тоже посоветую. Например, Limitless Lab магазин или NSG24, такие же рабочие магазины. Просто я там не покупал по той причине, что там очень дорого, а в The Mantra Shop более демократичные цены. Ну, кроме сета обучения за 5600 или за 5700. Вот, который абсолютно не стоит своих денег, но то есть Sigma от The Limitless Lab, не The, а просто Limitless Lab, Sigma от Limitless Lab мощнее обучение, стоит в 2 раза дешевле на месяц, а здесь на полмесяца получается, и ну не очень это выгодно, поэтому не подумайте, что я такой фанат The Mantra Shop, просто есть продукты, которые у одного магазина хорошие, есть продукты, которые у другого магазина хорошие. Вот. Я уже так долго говорю, но в этом и суть влогов, то что я могу поделиться своим мнением. Мне не обязательно запускать трансляцию, где я скажу пару слов и меня перебьют тут же. Я могу свободно говорить на камеру вот так вот. Вот. Сейчас я буду пить чай зеленый. Новый чайничек мне купили. И потом я буду заниматься, делать немецкий, уроки по немецкому. Потом у меня занятия по немецкому. Вечером, может быть, пойду в спортзал. Может сегодня, может завтра. Я еще не решил. Вот. И... ну, в принципе, это все, что я хотел сказать, ребята. На Атропы отлично работают. Я абсолютно бодр, хоть я и поспал всего 6 часов. Абсолютно бодр, еще даже не пил чай. А с чаем будет вообще прекрасно. Это Black Ops Lite. Всем, кому было интересно, что это за система, вот я могу показать. Вот так она выглядит. Воспроизводит любые аудиофайлы. Должна выдавать самый качественный звук. Так, сейчас перемотаем. Это Ambient играет сейчас. Мы послушаем разные жанры. Правда, будем записывать на микрофон телефона, поэтому не передастся все качество. Вот, но просто вот, чтобы, ну, выключается вот экран. Но нельзя регулировать громкость. Все обыскали с другом, ничего не нашли, как регулировать громкость. Вот. Например, давайте послушаем сейчас вот этот трек. Ну я вот не особо не понял, улучшилось ли качество, но на уровне плацебо может быть. Колоночки у нас все те же. JBL LSR 305 первой модификации. ЦАП у нас AK-4490 и Black Ops Lite для максимального качества звука.
треков. Он такой, знаете, в состоянии апатии, максимальной апатии, отрешенности от всего мира. Я слушаю эту музыку и улетаю в какие-то далекие дали. Так, давайте еще что-нибудь посмотрим. Что-нибудь надо. Колонки мощностью 86 Вт на канал, пол мощностью играют. То есть в сумме 43 Вт где-то, 46. Операционная система на Linux, на ядре Linux. Вот я пью здесь сейчас зеленый чай. Вот такой чайничек купили. Зеленый чай Лёста Ти, который я всегда всем рекомендую, потому что это лучший зеленый чай. Он бодрит как ничто другое. Вот такой вот. Стоит 400 или 500 рублей за 200 грамм. Бодрит то, что надо вообще. Просто приводит тебя в чувство. Мощнее я ничего не пробовал. Тут у меня еще есть вот здесь вот улун с юга. Ну, это чай в пакетике, молочный улун, цикорий и кофе без кофеина. 500 рублей за 100 грамм. Вот так хлопнуло. А еще у меня есть кисель. Вот кисель. Я тоже пью. Сейчас я вот как раз буду заваривать. Блин, налил многовато. Будет слишком горячо. Вот такие душевные влоги мы будем снимать. Там сейчас месиво начнется настоящее, которая музыка включилась. Она просто убийственная. Пойдемте туда. По крайней мере, эта система очень громкая. Операционная, я имею в виду.
Вот так вот. Итак, продолжаем влог. Пришел Олег, сейчас пойдем снимать вам новый видос. Вот монтируется одно из видео. Так. В чем проблема-то вот эти, блядь, значков-то? Это видео мотивация MP4. Ну, написано 20 минут будет рендериться, хотя что-то я сомневаюсь на самом деле. Нормально. Вот. Починились. Вот наша котейка лежит маленькая. Да, моя котейка. Моя котейка. Помните, какой котейка был маленький? А какой он сейчас большой? Вот такой огромный. Огромный просто. Ну и ты моя сладкая. Я, кстати, LG V60 хочу. Этот хочу продать, купить на Алиэкспрессе LG V60. 8К съемка поддерживается. Мечта. Мечта, конечно. И передняя камера 4К 60 FPS пишет. Мне для влогов надо. Только ради этого. Только, к сожалению, комп даже 4К не воспроизводится, а ты, блядь, на 8К. Так я в CapCut буду на телефоне. Я это все в CapCut, то, что на телефон снимаю, все в CapCut монтирую. Давай чай свой показывай. Так, здесь где-то был чай, ребята. Где твой чай? И что это за чай? Давай рассказывай. Вот тут. Животики. Рассказывай давай, что за чай? Лежит чем рассказать. А нужно показать. Крупным планом, как я наливаю. Давай. Потому что он Я снимаю на широкоугольную камеру. Он шуршит прикольно. Как пахнет. Этиго Ninja сиренью пахнет. Да? Только очень резко пахнет сиренью. Да. Первая заварка причем. А потом отдает персиками. Да, это фишка. Но персиками через 3-4 заварки только начинает отдавать. Вот мы в лесу, ребята, снимали только что видео. Вот здесь мы снимаем видосы. Вот там вдали, вот там вот. Сейчас покажу вам. Вот здесь вот. Я снимал одно видео, про чай там снимал. Вот там я снимал другое видео у того дерева. Вот. Сегодня снимал вот там еще впереди. Здесь, конечно, помойка. Свиньи тут живут. Ну, как живут. Ночуют по дням и ночам. И ночами, и днями. Вот там вдали снимали видосы тоже. Вот там вот есть такая Видео сосна зеленая. Видео не прощай, видео это на влог ко мне. Тёма, это мне потом скинешь. Как я чай пил. Во влоге посмотришь на себя. Это важно. Влог будет на 20 минут сегодняшний. Мечта. Вот каждый день бы такие выходили. Да, это кроссовкам пизда. Чистый, Да. как будто бы, блядь, в Америке ты был. Че, тебе жарко? Конечно, чай-то горячий. Фу, ёбаный рот. Вот такие вот дела. Ну, на этом, наверное, все.